Illuminata Nocte. Close your eyes and breathe the silver wind. The journey of the soul is bound to begin. Shadows dancing on the temple wall. Can you hear the ancient spirits call? We are the stars, we are the sand, drifting away to a timeless land. Illuminata Nocte. Close your eyes and breathe the silver wind. The journey of the soul is bound to begin. Shadows dancing on the temple wall. Can you hear the ancient spirits call? We are the stars, we are the sand. Ну вот, с большим успехом прошли испытания под водой на подводной охоте. Часы Patek Philippe Cubitus и хамаш на эти же часы Ogeda OGD6007. Вот такой вот контраст элитных часов, которые нам предлагает за бешеные деньги Швейцария, и бюджетных китайских часов один в один, которые всего за $8 продаются на маркетплейсе Озон. Часы воду не пропустили. Кстати, часы Ogeda участвовали в испытаниях в Южно-Китайском море, на острове Хайнань, в бухте Лёв-Вэй. Теперь они успешно проходят специально под водой на подводной охоте. Часы Ogeda все разобрали, но на маркетплейсе Озон, ну, может быть, какой-то продавец поболее продавец и продает по более завышенной цене.
Также в это видео включены фрагменты использования под водой часов не только Patek Philippe и Ogeda, но и Omax, которым 6 лет. Модели это HYB057. Часам этим 6 лет с момента покупки. Работал в них в шахте. Часы, конечно, многострадальные. Много чего интересного есть о них рассказать. Механизм у них японский Epson 43X, выпускаемой легендарной фирмой Seiko. Кстати, и по дизайну Omax напоминает Seiko и даже Grand Seiko. Посмотрите на дизайн. Те же метки, тот же циферблат. Часы с успехом прошли испытания и являются вероятным кандидатом на поездку в Средиземное море, потому что издали выглядят как 500 и множество других часов, включая хваленую Омегу. Наслаждайтесь видео. Завтра, 22 июня и 22 августа я собираюсь в этих часах и часах Patek Philippe продолжить свою подводную охоту. Но габариты часов, толщина корпуса, длина тушка наушника, длина самого циферблата, я выложу как-нибудь позже. Я до этого не складывал размеры, но на тех каналах, где были удалены. Мой канал посвящен практике часов, суровости профессиональных условий. Данным под водой, очень как большинство моих в морском заповеднике Расулхана, Южно-Китайском море, на острове Хайнань, Ну а поскольку у нас морей нету, то на местности испытываю часы под водой. Множество моих сотрудников ходит в часах Omax, но мало кто из них ныряет под The city lights are calling out so bright, and crazy rhythms pulse with all their might. Tonight the music's gonna take control and free us from our ordinary role. Oh, show me power.